Как здесь цикламены. Здесь интересные растут. О, как они поднялись после дождя. Офигеть. Че, идем к кисам. Вроде там драчун сидит. Ты прав. Я здесь сижу. Жрать. А вы сегодня вдвоем только? Ну да. Ну хорошо, вдвоем так вдвоем. Сейчас. Все остальные в школе? Да. Сплавили мы их в школу. Ай, ой, драчун опять подрался. У тебя глаз весь с проблемами, да? Ну-ка, покажи свое личико. Ой, драчун. Ты давай мозги корми. Хорошо. Сейчас. Так. Малявки. Ну. А, вот это малявки. Мне. Иди. Ну я ж тебе дал. Мне дай сюда. На. Спасибо. Папа, я тоже хочу. На. Иди. Ой, всем дал. Спасибо. На здоровье. Сейчас водичку проверю. Хорошо, проверь. Ага. Водичка фиг. У меня есть емкость. Хотя вон там водичка есть. Да, у нас водичка есть. Но здесь ее мало. Сейчас налью. Налей, налей. Сейчас налью. Что, вкусняшку принес? Ага. Принес. Ее привезут только сегодня. Дай бог. Сегодня последний день скидок. Я попросил, чтобы прикрепили. Ну хорошо, хорошо. Так. Водичку вам нужно сюда поставить. Тайна? Тайна, тайна. Ну давай, наливай. Ну а все, налил. Налил. Чистенькая. Чистенькая. Все, бай-бай. До вечера, по возможности. Хорошо. До вечера по возможности. Мама, я хочу кушать. Иди ешь. Он корма. Сколько много. Все, кисы. Драчун, поправляйся. О. Красавица. Все так же в таком же духе. Спасибо. И вам. Бай-бай. Да, спасибо. Чишики. Бай-бай. И вам всем бай-бай. Кто это идет? У меня нет корма. А, ну это проходящая кошка. Есть такие. Я проходящая, да. Ну так проходи. Проходи давай. Прохожу. Прохожу. Вот проходи, проходи. Если эта семейка с тобой дружит, они тебе дадут чуть-чуть. Хорошо. Да, надеюсь, что дадут. Дадут. Хорошо, бай-бай. Бай-бай. А я что-то пропустила? Да, пропустила ты. Кормежку. Ой, Так что есть, то есть. А вечером будет вечер. спасибо. А я возвращаюсь. Возвращаешься? Возвращайся. Все, вам бай-бай всем. Бай-бай.